дорогие друзья, с вами я, Mad Max, и сегодня мы будем осматривать мой новый механизм костер. Вот такой костер у нас имеется, очень прикольный, очень красивый с виду, очень оригинально смотрится. Ну не только здесь у меня он есть, еще он такой же костер у меня есть из другого дерева сделан. Такой же костер у меня в другом лагере. Это мой первый лагерь, а это мой второй лагерь. Вот такой красивый костер, очень оригинальный, еще к тому же передвигается. Его можно сдвинуть на любом расстоянии. А разборка будет через 250 лайков. Всем пока!